как все. Молчат голоса, не произносим вслух важные слова. Нам трудно спорить, доказывать, браниться, не выразить порой своих амбиций. Не просто проявить себя в компании, сложно описать свои познания. На чей-то окрик мы не отвечаем, зато в другом чуткость проявляем. Мы видим эту жизнь во много раз светлей, мы можем сделать ее еще добрей. Мы чувствуем тепло, когда поет душа, когда радость наполняет наши сердца. Мы видим то, чего не видят многие, ощущаем звуки, которых нет в мелодиях. Любовь без слов вдвойне понятней, биение двух сердец вдвойне приятней.